Что было? Что случилось? Я помню, что вы сказали, что вы хотите в конце, но может хотите. В двух словах, скажите сюда, почему чего произошел конфликт? Конфликт произошел из-за того, что я когда приехал, я договорился давал, ну, до этого с человеком встретиться. Я подъехал, его что я ждал. Когда он вышел, ну, в его адрес э, Когда я сделал шаг ну, к, этой, к этой компании, которая сидела на скамейке, в мой адрес прозвучало одно ну, «Привет, жирная Вот всех интересовало, почему я ударил человека. Да, я не ударил человека, я дал человеку пощечину за его слова. И все. Один схватил одно, другой схватил другое. Ну, что, обрубили? А все одинаково я схватили ножи. Ну вот это, ну я это я имею. А, понятно. А в итоге получается, что я. А вы знаете, кто вам сказал? Ну человек, который сидел, ну это сейчас уже по, по делу, которого не ознакомлен. А, так не знаю. Нет, я никого из них не а знаю. А до этого вы их не знали? Никого но... я из них не знаю. А тот, с кем вы собирались встретиться, это... Бакланов. Бакланов? Да. А чего они Бакланова ловают? Что-что? Чего они Бакланова ловают? Я, я не знаю. За бакуана, потом... Я не заступался ни за кого. Он когда выходил, он ушел ко мне, в его адрес что-то прозвучало, да. Он только вернулся, начал подходить к ним, и я, соответственно, сделал пару шагов туда Ну, ближе к этой а, -а, -а, а. И в мой адрес уже потом Спросила, оказалось. Да, я понял. Поэтому вот так вот произошло.